Евангелие от Луки, 3 глава. В 15-й же год правления Тиверия Кесаря, когда Понтий Пилат начальствовал в Иудее, Ирод был четверовластником в Галилее, Филипп, брат его, четверовластником в Итурее и Траханицкой области, а Лисания четверовластником в Авилинее. При первосвященниках Ане и Каиафе был глагол Божий к Иоанну, сыну Захарии, в пустыне. И он проходил по всей окрестной стране Иорданской, проповедуя крещение покаяния для прощения грехов. Как написано в книге слов пророка Исаии, который говорит: «Глас вопиющего в пустыне, приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези Ему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизится, кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими. И узрит всякая плоть спасение Божье». Иоанн, приходившему креститься от него народу, говорил: «Порождение Ехидины, кто внушил вам бежать от будущего гнева? Сотворите же достойные плоды покаяния, и не думайте говорить в себе: отец у нас Авраам, ибо говорю вам, Бог может из камней сих воздвигнуть детей Аврааму. Уже и секира при корне дерев лежит, всякое дерево не секира при корне дерев лежит, всякое дерево, не приносящего доброго плода, срубают и бросают в огонь». И спрашивал его народ: «Что же нам делать?» Он сказал им в ответ: «У кого 2 одежды, тот дай нищему, и у кого есть пища, делай то же». Пришли и мытари креститься и сказали ему: «Учитель, что нам делать?» Он отвечал им: «Ничего не требуйте более определенного вам». Спрашивали его также и воины: «А нам что делать?» И сказал им: «Никого не обижайте, не клевещите и довольствуйтесь своим жалованием». Когда же народ был в ожидании, и все помышляли в сердцах своих об Иоанне, не Христос ли он? Иоанн всем отвечал: «Я крещу вас водою, но идет сильнейший меня, у кого я недостоин развязать ремень обуви. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем. Лопата в руке его, и он очистит гумно свое, и соберет пшеницу в житницу свою, а солому сожжет огнем неугасимым». Многое другое благовествовал он народу, поучая его. Ирод же четверовластник, обличаемый от него за Иродиаду, жену брата своего, и за все, что сделал Ирод худого, прибавил ко всему прочему и то, что заключил Иоанна в темницу. Когда же крестился весь народ, и Иисус, крестившись, молился, отверзлось небо. И Дух Святый нисшел на него в телесном виде, как голубь, и был глас неба глаголющий: «Ты, Сын мой возлюбленный, в тебе мое благоволение». Иисус, начиная свое служение, был лет 30. И был, как думали, сын Иосифов и Илиев, Матфанов, Левин, Мелхиев, Аинаев, Иосифов, Маттафиев, Амосов, Наумов, Елслимов, Нагеев, Маафов, Маттафиев, Семеиев, Иосифов, Иудин, Иоаннов, Расаев, Зарававелев, Салафиелев, Нириев, Мелхиев, Адиев, Касамов, Елмадамов, Иров, Иосифов, Елиезеров, Иоримов, Матфанов, Левиин, Симеонов, Иудин, Иосифов, Иоаннов, Елиакимов, Милаев, Миананов, Матафаев, Нафанов, Давидов, Иесеев, Авидов, Воозов, Салмонов, Наасонов, Аминадавов, Арамов, Есромов, Фаресов, Иудин, Иаковлев, Исааков, Авраамов, Фарин, Нахоров, Серухов, Рагавов, Фаликов, Еверов, Салин, Каинанов, Арфаксадов, Симов, Ноев, Ламехов, Мафусалов, Енофов, и Иаревдов, Малелилов, Каинанов, Еносов, Сивов, Адамов, Божий. Аминь. Спасибо, что такое трудное этого читания. Не только я экают, по-моему. Я думаю, что что-то незнакомые слова, по-моему, трудновато читать. Слава Богу, для нас хорошо. Но когда я смотрел, читаем Библию, часто я знакомился. А почему Лука все время пытался, чтобы эта история была Иисус Христос, не мы сочиняли какой. Мы никакой сказка мы будем делать. Это исторический факт были.
кто руководит этого места. Когда этого Иисус родил, этого время какое, Он все время аккуратно все объяснит. Это было факт, это было, так и было такие. Много людей не понимает, почему такое этого, все Библия, почему этого учения много, так научит нас, что надо поступать так. Но один целью, чтобы кто этого написал, это Евангелие, чтобы Иисус Христос, кто Он. Пытался, Он объяснит все самые главные герои, что. Но Лука пытался написать все Евангелия или все деяния, он пытался, один целью есть, чтобы все народы узнали спасение Господня. Все народы услышали великое радостное вести. Все народы понимаем, что есть этого прощения грехов через покаяние. Какой это? Он пытался объяснить только один герой, чтобы объяснить это прежде Иисуса, что Бог приготовит такие, как делает, так Он все пытался подробно Он объяснил, подробно Он написал. Хочу, чтобы мы сегодня получили благословение от Господа, потому что если не однажды вдруг пришел Иисус по Писанию, по этого пророчества и слова, все приготовит пути Господня, все Господь Бог приготовит об этом, все делает. Даже Иоанн Крестителя, он пытался один просто временный, чтобы использованный Богом, чтобы свидетельствовать Иисус, Он Сын Бога, живого. Иисус Христос, Он наш Мессия. Для того, чтобы свидетельствовать об этом, что Его рождение были какой, это что-то, Он не просто так пророки. Господь Бог избрал Его, чтобы Он становился пророком. Все рождения до конца, но Бог все планировал. Даже сегодня мы увидели приготовление пути Господня, даже незнакомые слова много. Вы трудно читали. Вчера тоже мы так смотрели, ой, такой почему так отличается так Матфея. И смотрели этого все, мы обнаружили этого Матфея, этого все Соломон, этого все мы знакомились много с царем. Оно пытался, что Иисус как Мессия, как царем, этого такие. А Луки это такого царя нету. Сын Давида, не Соломона. Нафан такой. Я думаю, что Нафан какой сын. Мы так вчера, я спрашивал жену мою, а ты знаешь, какой этого что-то Нафан, какой сынов Давида? Ну и я так понял, я даже пастор, это давно я служил, даже я не знаю, такие имя есть, сын Давида, Нафан. Но мы обнаружили, да, Нафан, как это уже в Иерусалиме родился у Давида. Но это такое имя мы нашли. Но я понял, что это все Писание, что? Действительно, что этого как пытался. Но мы обыкновенно у нас скорее, что у кого не сына, обыкновенно кого-то издалее это свой родственник принимает как установление записаться своим имя. Иногда какой дочка не замуж этого так идет, не фамилия последовала за них, а не фамилия другой, это последовало за них, этого, что быть-то, что не практически не его сын, но все равно по документам что? Ну, сын кого-то. И получит наследство, за него писальные такие.
Поэтому я думаю, что это, но много людей, ученые говорят, что это могут быть, что этого как Иосиф, этого как это считает не Иосифовой сами этого родословия, может Мария, потому что, но язычники, люди думают, что этого так Иосиф ничто, а Мария это важный такой. Поэтому сын Мария этого род эти сын Давида. Поэтому точно так же по обещанию сынов Давида тоже пытается доказывает. Остальное все одинаково. То Давида немножко перепутал, так все туда-туда, это немножко другой, но все равно мы понимаем, что это все, это факт. Кто может толкует так, кто может толкует, я верю, что это все, это факт. Потому что он не сочинение, он не сочинял, он нашел такой исторический, он изучает, наследит. И тщательно он написал. Я хочу, чтобы мы всегда получили благословение Бога. Господь Бог послал приготовленный путь Господня, Иоанн Крестителя. Что он сказал? Когда он первый, когда он служение, он на пустыне, он жил. Но иногда много людей боятся, чтобы в нашей жизни не хочу, чтобы пустынной жизни. Я хочу, чтобы в моем жизни всегда ханаанская земля. Так? Нам не нужен пустынной жизни. Я не знаю, но великие служители всегда у них в жизни пустыни. Жизни были. Мы хорошо понимаем, что у пастора Йонгичо, он тоже хороший служитель. А раньше что он? Он при смерти. Он болеет туберкулезой. Но поэтому у нас кто хочет стать пастором, всегда говорит, но пастор должен быть, что перед смертью идет туда. Всегда не думали так. Пустынной жизни, действительно, но никакой нету такого, этого вся ханаанская земля. Всегда пустыню пройдет. А вы знаете Иосиф, жизни, история жизни Иосифа. А у них в жизни точно так же. Почему боишься такие? Почему не хочешь? Я не хочу такого. Я хочу только твою силу, показать твою великую силу. Я такой великий служитель хочет. Нам надо пустыню жизни нуждайся. Почему? Чтобы слушать волю Божия, слушать голос Божия. В пустыне Иоанн был, слово были у него. Поэтому он начинает служение Господу. Потому что слова были в нем. Если бы слова не было, как может он служить Господу? Невозможно. Иногда много людей считают, научит, а когда ты получили, ты хочешь служить Господу, а тебе надо бросить в твоем жизни. А ты мытарь, надо выбросить эти. Тебе надо пастором только. Иоанн Креститель это не так проповедовал, так? Вы знаете, много людей считают, а мытари не надо там туда. А мытари тоже хороший мытари есть, так? Налог нужно собирать, нет? Нужно? Конечно, нужно. А кто делает? Христиан нельзя там мытарь. Нет, христиан можно делать. Но правильно надо делать, так? Иногда мы понимаем, что это канализация вообще, ай, вонючая, там нам не нужен. А без канализации, что, вы можете жить или что? Это самая главная система нужен. А кто должен служить там? А кто может? Нет христиане других. А как может делать? Христиане, конечно, царем может служить. Как Давид, как великий воин, как генерал великий. Да, конечно, можно. А что? И тоже он может, плотник может служить. Так? Слесарь может делать. Он может подчинять, черпнуть это. Как надо?
Я думаю. Я не знаю. Санитарные служения может тоже делать. Определенного нету. Покаяние не значит, что бросит это и другой делает. Ты в твоем служении держит, там надо просить Господу, чтобы получить порядок, вести служить Господу, какой в своем жизни изменить что. Не только так, надо изменить свою работу. Я пытался всегда говорить, чтобы покаяние не было бросить. Покаяние в своем жизни, в своем работу, ты должны стать верными перед Господом. Так. Вы знаете, когда Иоанн Креститель был Слово Божье, он не так проповедовал. Те, кто получил благодать Божья, все бросить, все церкви, священники, всегда надо. Конечно, кто призван есть, может служить Господу. Нам надо свою работу освещать. Там надо свидетельствовать. Но раньше, когда я служил армию, иногда у нас какой-то самый генерал, и кто-то придет самый начальник, но этого времени ничего, все тренировка, все остановились, нам надо чистить, все чистить. Но говорят, что ой, там нужно это посадить, какое дерево надо. А следующий день уже дерево такое здоровое так сидит. Вообще не знаю. Но деньги не дает, просто он рассказал это, все уже. Кто-то исполнитель, неважно, кто-то украл или все делает, или куда-то придвинут, нам надо делать все. А иногда все готовит, ничего не смотрит, просто так ходит, это далеко ходит, но все равно кто-то копает, это все делает. Это очень тяжело. Даже начальник придет, так приготовит. У нас что? Путь Господня приготовит что? Вы думаете, что всемогущий Бог пришел ко мне жизни? Я действительно, я готовы эти или нет? Конечно, могу говорить сегодня, я могу говорить, всемогущий Бог во мне, это все может. Может кричать, может делать. Но для нас приготовление, ты действительно достоин. И ты даешь это, плод покаяния у тебя есть? Или только словами говорит? Устами мы можем говорить, а жизни это уже трудноватые наши. Без Духа Святого мы не можем делать всегда. Я все время акцентирую, все время пытаюсь говорить. У нас один цель жизни. Все Писание говорит одного целью. После того, исполняя цель в своем жизни, но может Господь Бог может забрать в моем жизни. Я хочу, чтобы мы получили руководство Духа Божия. Когда Дух Святой наполнит в моем жизни всегда, ты должен убрать это свое горы свое сердце, гордые такие, надо убрать. Действительно, пока я не ездил сюда, как служитель Господу, я так думаю, я самый хороший служитель, по-моему. Такой красивый, самый святый. Лучше меня, по-моему, нет никто, по-моему. Конечно, я не говорю, но я все время думаю такие. Я такой хороший. Потому что это, нехорошо. Пастор, это тоже нехорошо. Это служитель тоже не так. Нам надо, я хочу показать, как правильно служить. Вы знаете, когда я обнаружил свое, то действительно я понял, кто я. Ничем не буду хвалить это. Я так понимаю, что это один. Я
хочу, чтобы мы всегда это гордое место надо убрать в своем жизни. Где раненые сердца ничего не могут, это такого, только глубоко надо избавить, чтобы гладкий придет. У кого сердце есть раненый, я хочу этого, так не хочет жить. Такого всегда осуждает меня, такой это, такой, никакой. Вы знаете, самый первый шаг служения что? Вы возлюбленные. Ты мой сын твой. Раньше я думал, что всегда я сравнить моего этого, как брата старший. Я всегда думаю, ой, мне всегда жалился. Но когда мне так немножко так новые информации, ой, так хорошо, я спрашивал, а он уже все знает, он объяснил. Что мне такое, я хочу что-то спросить, он всегда дает ответ. Ой, какой он гигантский, мудрый, а почему я такой секой, это всегда. Вообще я не могу так. Я никогда не думал, что он должен успешный, а я никогда не такие. Господь Бог даровал мне такой, ты возлюбленный. За тебя я отдал свою жизнь. Вы знаете, это спасение этого даром. Конечно, это даром для меня. Но для этого дает мне, а Бог свою жизнь платил. Самое спасение для прощения грехов не просто так бесплатно. Он уже платил. Не я платил, он платил. Сколько драгоценной крови он платил. Я хочу, чтобы мы ценили свое прощение. Много людей вообще не ценили. Потому что даром этого я бесплатно я получил. Как кто говорит, халяву или что, я не знаю, какое слово говорят. Я так получил, все нормально. Это не значит этого бесценные. Очень ценные мы получили. Я хочу, чтобы мы всегда получили укрепление силы Духа Божия. Покаяние для нас всегда требует. Вы знаете, чтобы путь спасения, это для нас этого какого, как крещение Духа Святого, чтобы получить прощение грехов, проповедование прощения грехов, всегда перед этим покаяние. Вы знаете, что такое? Самое первое слово, проповедь от Иоанна Крестителя, покаяние. Так? Вы знаете, что Иисус начинает, когда служит свое служение, что? Вы знаете первое слово, тоже. Покайтесь, приблизились Царство Божие. Одинаково так. Какого покаяния? Просто словами говорит или жизнью говорит. Иоанн Креститель объяснит. Не только ты говорит этого, я сын Авраама, поэтому я это получил такого. Никогда не думайте это. Достойный имеет плод покаяния должны тебе. В твоем жизни. Показать в твоем жизни. У кого есть это толпы народа спрашивал, а что мне надо делать? У кого есть два одежды, один дает. Два одежды это лишний, это не лишний. Два одежды я не считаю это лишний. Когда я грязный, это должны помыть что-то. Когда помыть, я голый должен быть. Нет, должны что-то еще. Но я думаю, что обыкновенно два одежды это самые минимальные в нашей жизни. Так? Это не лишние.
много людей хотели пытаться помочь. Это мое личное нету. Конечно, личное всегда нету в своем жизни. Всегда не хватает. Да. Как вы думаете? Бог всегда хочет принять служение от тебя. Личное только. Личное время. Или личные деньги приносят. Я так много. Или я так мало. Не такие. Жертвенное сердце. Что? Вы знаете, что такое жертвенное сердце? Я хочу, чтобы мы всегда стоим перед Господом. Бог наш, Он настоящий. Он святый Бог, всемогущий Бог. Нам надо хранить отношения с Богом. Всегда должны быть реальным, должны быть. Искренний верующий должны быть. Не такой лицемерный верующий. Лицемерный верующий, много религий, есть лидеры, так может научить. Но Иисус никогда не научит лицемерной жизни религиозной. В твоем жизни должны иметь достойное покаяние. Иисус Христос у тебя сейчас. Он вашим сердцем. Он действительно, Он руководит твое сердце. Он пытается руководить. Ты готов подчинять Его. Тогда слушай, готов это. Путь Господний, я должен приготовить. Я часто говорю, если вы не готов сердце, Он не будет говорить со мной. Потому что я знаю, у тебя внимание все другой, а зачем так я должен? Мешает твоим жизням. Если ты готов, хочешь служить, тогда я даю задачи тебе. Бог, Он наш всемогущий. Он достойный. Сегодня мы увидели, даже неизвестный, много даже непонятные человек тоже приготовит путь Господня. Иисус Христос не только известный Давидом придет, но неизвестный тоже. Я не знаю, для их это вообще не написано. Для их что? Я рожат кого-то. Для них рожат. Иногда мое этого, как молитва перед Господом, Господь, Ты благослови меня. Может быть, что я так понимаю, что может быть я недостоин, но кто от меня кто-то родит, хочу, чтобы великие служители, как Павел. Откуда знает? Мы не знаем. Мы не знаем. Родословие Иисуса Христа мы не знаем. Все изучаем невозможно. Потому что ничего не знакомили. Просто родят кого-то, ну такое. Просто имя. Родят умер. Только это. Но все равно Он исполнит, приготовит путь Господня. Да? Все жизни, что это все одинаково. Все плоды должны увидеть спасение Господня. Так? Пророческие слова Исаия так пророчествует. Через это пророческое слово Он передал. Чтобы все плоды должны увидеть спасение Господня. А что наши задачи? Точно так же все народы услышали спасение Господне. Вы верите это? Ради этого Он написал это. Чтобы служить, чтобы путь Господь Он служит, кто может работать как апостол, как это Иоанн Креститель, как Мария, что один они готовы послушать Его. Если ты готов послушать от Него, Он с удовольствием будет руководить твоей жизнью. Через твою жизнь Он
являйся Его действием через твоем жизни. Может, мы раньше он так пытался так делать, после покаяния, я не хочу так пытаться много. По это законно только делает, он поступает, тогда он верный. Люди уже хвалят, ой, раньше не так, а ты такой. Я хочу, чтобы у нас в жизни был такой знак. Знак покаяния. Знак покаяния не религиозный путь. Я хочу, чтобы в твоем жизни стать это освещает. Должен Дух Святой показывать через твоем жизни. Когда я отдам свою жизнь полностью Господу, Бог с удовольствием использует меня. Тогда Бог принес славу. Если вы Бог работает через мою жизнь, даже 1 минута работает, для меня удачный человек, самый благословенный. Аминь. Да. Хочу, чтобы мы становимся служителями Иисуса Христа. Такой образец. Чтобы через твоем жизни Бог работает. Ради этого что надо? Нам надо приготовить путь Господня. Так? Да. Тогда Он с удовольствием придет, Он работает. Я хочу, чтобы мы всегда получили благодать Божия. Служение начинает, наше служение, чтобы я должен познать, кто я. Я действительно во Христе Иисусе, я живный. Бог возлюбленный меня. Бог действительно ценит меня. Тогда из-за этого благодать может отдать свою жизнь Господу. И готов, куда ты делаешь, я готов послушать тебя. Это раб Иисуса Христа, слуга Иисуса Христа. Такого служителя Бог использовал и принял славу через нашу жизнь. Аминь. Я хочу, чтобы мы становимся искренним служителем перед Господом. Мы все рабы Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Все слуга Его. Хочу, чтобы вы приготовили путь Господня, чтобы Бог с удовольствием использовал жизнь твою. Давайте помолимся за то, что Господь Бог благословил нас, чтобы мы получили исполнение Духа Божия. Отец, мы благодарим Тебя за то, что Ты нас искупил. Помоги нам, что мы все время радоваться, веселиться. Помоги нам, что мы все время прославили Твое великое дело. Ради именем Твоего Ты благослови нас, чтобы мы все время прославили Тебе. Ради именем Твоего Ты благослови. Ради царства Твоего Ты благослови. Господь, Ты благослови, помилуй, чтобы мы все время поддерживали друг друга и молимся за друг друга. Господь, вот мы стоим перед Тобою, используй меня и прими славу от меня. Во имя Иисуса Христа Ты благослови каждого из нас, чтобы мы всегда получили Твое руководство. Дух Святой наполни. Хорошо, Господь, Ты благослови. Ты благослови тех, кто слушает голос Твое, чтобы они получили исполнение Духа Божия, чтобы исполнить Твой план спасения всего миру. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое царство и сила, и слава во веки. Аминь.